И местные жители очень обеспокоены этим и за экологию, в том числе всего Финского залива, да, вот всего побережья близлежащего, именно за чистоту воды. Нет, никогда не занималась, и, по сути, это был не проект, это просто вот крик души. Меня очень поддержали и коллеги, и многие друзья звонили, вот, ну, как бы согласны с моим мнением, в общем-то, что стоит сохранить этот уникальный природный уголок. И очень хорошо, что я обратила внимание, и так красиво обратила внимание, что это видео не осталось незамеченным. Мы очень надеемся, что все-таки перевесит в сторону природы, красоты и гармонии.